Знаешь, приятель, ты либо в себя веришь, либо идешь на дно. Ты затерянный мелкий пиксель, рекламные вывески, кадр в кино. Если хочешь погаснуть, другим в равной степени все равно. Никто спасать тебя не обязан. Никто не должен прописывать эту чертову мысль в твоем мозгу. Не должен выслушивать «хочешь прыгну с крыши, ведь я смогу». Не должен искать тебе смысл, мечту истелить перед сном негу. Беречь от пули или от глаза, и не нужно давить на жалость. Стонать «мне плохо, я так устал». Не смей просить утешения у тех, кто стал крепче скаластых скал. Они научились идти в ночи, вспоминая свет, их скелет, металл. Сцепи зубы, да слушай скрежет. Ты один из тысячи городских меланхоликов, алкоголиков и бродяг, что не спят и глядят в кино, как ковбои пьют из железных фляг, что едят фастфуд, звонят бывшим, стоят у окна, закуривая в затяг, вспоминают все свои драмы. Сочини себе цель, смысл, идею или хотя бы дурной каприз. Сделай хоть что-то, а если нет, то вот тебе лестница и карниз. Обними на прощание кота, выпей виски, приятель, и падай вниз, если ты себе даром не нужен.